안녕하십니까 не 규입니다 어, 유크라이나 말 ну что же начнем предыстория сидим мы как-то с морфеем обсуждаем достаточно важные вопросы Как казав медит женку брать брата за размером Ага. За размером ЕЕ прудня. А, ты прав, я, я все абсолютно понял. Ну, в общем, да, он разрешил мне сделать видео за него, так как сам он не собирался. Человек действительно занятой. О, видели бы вы его расписание. А что вас ждет на этом канале, боже мой! Ну да, много. Но, возвращаясь к теме Нового Года. С чего все-таки стоит начать? Каким же был этот год? Каким же был этот год? Столько жизней сломано, столько начато. Построено и разрушено. Рано или поздно любой кошмар закончится, но. Я не вправе рассуждать о том, что пережили другие люди. Каждый из нас обязательно станет счастлив. В тот самый заветный день. Ну, а пока мы можем и подождать? Подождать вместе, постараться скрасить ожидания не имея смысл в ком-то или чем-то, не осознаешь, что жизнь полна приятных деталей. Может, это и поможет даже и до того момента. Знаете что, давайте не о грустном, ладно? Да, как вы могли понять, это мое любимое время года. Да и праздник, чего что скрывать. Ну, а мой любимый месяц... Лютый ну, февраль типа. Ну, в общем-то, желаю каждому из вас очень продуктивного 2023-го. Все-таки, вне зависимости от возраста, каждый может двигаться вперед, признайте это. Также, надеюсь, в новом году вы не будете болеть вовсе. Ну, а если уж заболели, будьте добры, выздоравливайте, да поскорее. И нет, дело не ограничивается телом. Будьте здоровы духом. Пусть все бесы в голове уйдут, наконец. С Новым годом. Все, мой сценарий кончился. Спасибо всем за внимание. Спасибо Морфею. Да. Наверное, наверное, мы еще увидимся. Всем удачи. С Новым годом. Люблю, целую.